Всем привет, подписчики моего канала, гости, заходящие на мою страницу. Как видите, проблемы у меня здесь появились со скрипом тормозов, тормозных роторов. Сейчас будем мы это устранять. Расскажу о вредных способах, как пытаются некоторые устранить скрип тормозов. Ну и попробуем устранить так, как это делаю я. Итак, поехали. Первое, что мы делаем, это снимаем колесо. Колесо сняли, теперь вынимаем тормозные колодки. Кстати, в интернете есть широко такой способ рекомендуемый, как прокаливание. Я абсолютно такой способ не рекомендую, особенно это касается, если у вас применяются колодки органические. У вас есть шанс их сжечь, и у вас пойдет очень ускоренный износ, и вы потом не сможете. В общем, придется их потом лучше выкинуть. Либо они у вас просто долго не проработают. Так, вынимаем колодочки. Ну, начнем, наверное, с чистки колодок. Смотрим. Тормозной калипер. Кстати, ни в коем случае без колодок не зажимаем тормоз. Ни в коем случае, иначе у вас может быть повреждение сальников. Их просто-напросто выдавит. И у вас потом будет протекать тормозная жидкость. Ни в коем случае. Но у меня, в принципе, не тормозная жидкость. У меня здесь применяется минеральное масло Шимано. Сейчас я здесь тоже все почищу. Все это масло, которое сюда попало. Так, ну в первую очередь, что мы делаем с колодками? Мы их зачищаем на двух видах. Наждачной бумаги. Первая у нас идет P80, грубая. А вторая у нас пойдет 2000-я. Нужно будет протереть сначала здесь, а потом здесь. На двух. Вот так вот зачищаем. Сначала одну, потом другую. А позже мы их обработаем очистителем тормозов. Вот так это делается. Видите, это уже коричневый слой, это уже нормально идет. Лишенный смазки. Масло здесь может появиться, если вы, например, смазываете вилку, брызгаете вот сюда масло, иногда бывает, рекомендуют в сырую погоду брызгать, и оно попадает сюда, вытекает и попадает на тормозные диски. Поэтому обязательно, я бы не сказал, не рекомендовал бы часто этим заниматься, чтобы сюда попадало масло. Лучше этого, конечно, не делать. Так, сейчас будем дальше зачищать. То есть ни в коем случае не используйте прокалку на огне. Сначала сейчас на жестком, на грубом, чтобы был такой коричневый цвет. Видите, черное пятнышко, его не должно быть. Все уже готово. Так, одна готова. Теперь вторую. Видите? Еще я видел ролик, прокаливали тормозной ротор тоже. Это тоже нельзя делать, потому что у вас его может повести. Потом его придется править. Тоже очень вредный способ. Помогает ли он? Да, помогает. Но я бы сказал, это очень вредный способ очень. Смотрим. Почти все готово. Кстати, заднее колесо у меня, оно не скрипит. А переднее скрипит. Как раз из-за того, что масло попало. Чуть-чуть осталось.
Не переживайте, что у вас счищается вот этот вот как бы слой. Это очень вредный слой. Он уже содержит втертое вот это вот масло, продукты. Вот это вот масло, грязь. У вас основной тормозящая поверхность. Вот она сверху находится. Точнее, под ней. Вот. Теперь здесь. Здесь уже немножечко. Прям, ну, чуть-чуть, можно сказать. Вот так вот. Потерли. Можно нулевочку использовать. Все. Все чисто. Старайтесь не касаться руками. Не хочу делать рекламу, но можете использовать абсолютно любой очиститель тормозов, какой вы считаете нужным. Приобретайте в автомобильных магазинах. Вот. У меня тоже есть очиститель тормозов. Такой вот буду использовать. Так, все. Наждачная бумага нам уже не нужна. Ткань используйте обязательно чистую. То есть той, которую вы там масло где-то протирали, еще что-то делали. Обязательно используйте чистую. Вот, и нужно немножечко подождать. Он хорошо выветривается, очиститель тормозов. Видите, высыхает буквально на глазах. И сейчас будем прочистим тормозной калипер тоже весь, обработаем. После того, как почистили, побрызгали очистителем тормозов, старайтесь не трогать рабочую вот эту поверхность пальцами, чтобы у вас кожный жир не попал на колодки. Это касается и тормозного ротора, который мы тоже сейчас будем чистить. Старайтесь, чтобы у вас не было попадания. Вот видите, уже как бы, ну, 3 сезона, накатано около 3000 километров здесь. И, видите, уже приходится их скоро будет заменить. Но пока еще тормозная часть здесь еще живая. Видите, пока еще работает. Можно пока что не менять. Ну и потом остановимся на моменте, как смазывать вилку. Аккуратно смазывать вилку, чтобы масло не попало на тормозной калипер, на тормозной ротор. Вот эту вот пружинку тоже обезжиривайте. И теперь собираем все это на место. Теперь протираем тормозной ротор. Брызгаем на тряпку и вот рабочую часть протираем полностью. Вот так это делается. Несколько раз даете просохнуть. Ну, вся эта операция занимает минут 15, может быть. И все, и у вас будет нормальные тормоза, они у вас уже не будут скрипеть. То есть я еще раз повторю, ни в коем случае не пользуйтесь огнем, как рекомендуют. Там многие, очень много роликов я в ютубе смотрел. Потому что я сталкивался очень много раз, что многие мои друзья, многие мои знакомые просто-напросто потом колодки выкидывали. Выкидывали колодки, либо приходили и говорили, вот как нам поправить, у меня начинает там ротор тереть. А как он не будет тереть, если его просто-напросто повело? Из-за того, что его огнем прожгли. Ни в коем случае так не делайте. Это вредный способ. Так, осталось только проверить. Как видим, скрипа нет. Видите? Многие пишут в комментариях то, что достаточно просто обработать
сам тормозной ротор, потом обработать колодки. Нет, на самом деле, если вы не воспользуетесь наждачной бумагой, вы не сможете удалить втершийся в рабочий слой колодки вот это вот масла, которые туда просто втерлись уже просто-напросто. Их просто так не убрать. Поэтому обязательно воспользуйтесь наждачной бумагой двух видов. Первая грубая, вторая мелкая. Ну вот, все. Проблем я не вижу. Все нормально. Так что пользуйтесь. Рекомендую вот именно такой способ. С применением очистителя тормозов или любого обезжиривателя. Вот. Можно использовать бензин галоша. Вот. Ну и в конце концов обязательно пользуйтесь наждачной бумагой. Обязательно наждачкой потерли, и все у вас будет хорошо. Сейчас задние тормоза тоже обработаю, хотя они у меня не скрипят, но тоже их надо будет заодно почистить. Всем спасибо, всем пока.